Dwójka Polaków, Monika Karbowska i Jarosław Augustyniak zostało laureatami Międzynarodowej Nagrody imienia Emila Czeczko. W rozmowie z dziennikarzami Jarosław Augustyniak zauważył, nikt do końca nie wie co dzieje się na polskiej granicy. Zwykłym obywatelom takim jak ja nie wolno wchodzić do tych lasów. Byłem tam w 2021 roku przez trzy dni i przez te wszystkie dni ktoś był tam chowany, każdego dnia ktoś umierał. Pamiętam, że znaleźli czarnego mężczyznę. Pochowali go na cmentarzu katolickim. Ludzie nie wiedzieli, skąd pochodzi. Myślę, że takich może być bardzo wielu. Takich, o których nie wiemy, skąd przybyli i jak zginęli na naszej ziemi. Polskie władze nie chcą, aby dziennikarze mogli tam wejść i pracować. Nie wiemy więc, co się tam dzieje. Jednocześnie Jarosław Augustyniak z żalem stwierdził, że stosunki między Polską a Białorusią, są w najbardziej tragicznej sytuacji od dekad. Jego zdaniem jest to przede wszystkim wina polskich władz, które nie wiadomo dlaczego chcą na Białorusi zmienić rząd, zaburzyć istniejący tam porządek gospodarczy i społeczny. Chcą, żeby tak jak w Polsce wszystko można było sprzedać na zachód lub ukraść. Monika Karbowska udzieliła wywiadu białoruskiej telewizji, który możecie obejrzeć na kanale Odrodzenie Komunizmu. 2021 граница Беларуси и Польши. Эти кадры шокируют сознание нормального человека. Демократичный прием иностранным гражданам оказывают польские силовики. Тогда Запад безосновательно обвинил Минск в создании миграционного кризиса. При этом весь мир наблюдал за зверствами, которые проявляли на той стране. На западном направлении по-прежнему без перемен. Пограничники с стран до сих пор в нарушении всех международных норм и правил и более того человеческой морали продолжают издеваться над беженцами, применяя самые жестокие приемы. Многие из тех, кто ищут лучшую жизнь на Западе, погибают на границе. За последние три года больше 320 беженцев пострадали от беспощадных рук литовских, польских и латвийских силовиков. Десятки трупов. Реальную картину происходящего та страна скрывает от общественности. Власть Польши не хочет, чтобы там журналисты могли входить и так дальше. Ну и мы не знаем так просто, что там происходит. Прежде всего, вина польской власти, которые не знаю почему от 30 лет хотят изменить власть на Беларуси порядок экономического, социальный, который здесь есть, на такой, чтобы как в Польше можно было все продать. Да, но немало тех, кто готов смело и открыто заявлять о своей позиции. Многие сегодня на Минской площадке. Здесь я чувствую себя в безопасности. Я рада, что приехала в Беларусь. Минск очень красивый. Я поддерживаю вашу страну и не согласна с властью Польши, откуда я родом. И с политикой Макрона во Франции, где я сейчас живу и работаю. Я коммунист и веду свою борьбу против режима Макрона, не боясь этого. Имя названо в честь польского солдата, который перешел на белорусскую сторону, чтобы рассказать об ужасных преступлениях польских властей и их пособников. На территории нашей страны Эмиль Чечка сделал ряд громких заявлений о массовых расстрелах мигрантов на границе, в которых были задействованы пограничники и представители других воинских подразделений. Кроме этого, он признался, что и сам участвовал в расстрелах. Приказы польских военных Чечка выполнял под угрозой смерти. Это все, что нужно знать о евродемократии. Глеб Прокофьев, Илья Аскевич СТВ.